Что, Аленка? Там те звуки, они капают как небо, они нас пугают. Пугают? А как Да. как ты думаешь, что это такое за звуки? Знаю, они капают на небе, они далеко. Там они страшные. И хочу их посмотреть в микроскоп. Такие Ален, звуки в микроскоп не посмотришь. А микробы? Микробы есть? Даня, отойди оттуда. Отойди оттуда, выйди. Я не знаю, что это за звуки. Мотоциклы. Мотоциклы. Вот чудовище. На балкон. На балкон. Пожалуйста, отойдите.
потім. Летіли ми по облакам. Мама, я покатал. Молодец. Мама,